Психолог колледжа связи номер 54 Бореева Марина Ивановна ведет уникальный авторский курс «Мастерская по психологии», созданный из микса нескольких программ. Курс направлен на изучение себя, раскрытие своих талантов и возможностей. На занятиях вами будут освоены темы про общение и взаимодействие, о том, как справляться со своим волнением и стеснением, обучение самопрезентации и коммуникации, как понять себя и других. Также вы познакомитесь с психологическими законами и научными исследованиями. Никаких лекций и писанины, только живое общение, бережное отношение к каждому участнику и внимание на жизненно важные темы.